Итак, ребята, вот такой вот результат получился. Полностью заштукатурил последнюю стену. Получилось отлично, идеально, ровненько. Лазерный уровень уже настроил. Сейчас будем проверять. Так, здесь у нас 10 сантиметров есть. Здесь у нас тоже десяточка есть. Здесь еще пока что сыро. Но примерно хотя бы тоже 10. Отлично. Все четко вышло. Так что можно сейчас смело штукатурить все стены. Опыт имеется. Сколько там сейчас на данный момент штукатуры это получают. Так что могу выезжать на заказы. Обращайтесь, помогу.